8 октября – День юриста в Украине. В честь профессионального праздника в обл. администрации состоялось торжественное собрание. Защитить свои права в суде, подать иск, оформить наследство. Сейчас без юридической поддержки никак, ни в обычной жизни, ни в политике. Без юристов в теперешний час ну, не, не, можно представить себе життя вообще. Потому что каждое питание, оно касается относится як закон, то закону, як то кажуть, якогось нормативного акту. Среди дипломов руководителя региона есть и такой о высшем юридическом образовании. В бытность народным депутатом Александр Пеклушенко был членом комитета по вопросам правовой политики. Считает, в условиях евроинтеграции Украины в Евросоюз у юристов задач только прибавится. Задача юристов, задача вас – это быть примером в том, что жить нужно только по формуле это можно делать, и если этого нельзя делать, сейчас каждый из тех, кто сидит в зале, фактически находится на передовой, на передовой защиты государства или личности. Хотя с внедрением нового уголовно-процессуального кодекса меняется формат системы и подходы, роль юристов остается прежней служить закону. Часть праздника наиболее достойных представителей профессии награждают почетными грамотами от различных ветвей власти.